Всем привет, мои любимые подписчики! Сегодня будет видео простое, ну, как вы видите, насчет Лизунов. Я подумала, что на моем канале не вышло видео про Лизунов, что я знаю, что все очень любят этих Лизунов, и мне тоже захотелось снять для вас интересное видео про Лизунов. Ну, я, И хендигам вот эти такие Я вам сейчас покажу свои в этом видео такой лизуны. Даже на лизуны я не знаю, что это за кейт. Я делала их на разными бо у меня тут красок, раз красителя ничего нема. Если знаете, как можно добудь краситель, то кажіть. Я сразу прочитаю ваши комментарии, добудь краситель. Если у меня были нормальные лизуны. вот короче, в крышке целый зум из лака. Я попробовала сделать. Так, давайте ее достанем. А я ее уже что с ней сделала. Добыла, короче. Сейчас вам я вам ее покажу. Ну да, в принципе, хороший зум. Тянется тоже. И сейчас расскажу, какие то плюсы и минусы в из лака. Вот такие получился лезуны вам показываю. Он у меня такой персикового цвета. Да. Если вам видно все. Персиковый цвет, короче, такие Классно, все, тянется. Итак, начнем с плюса. Он э, дуже мягкий. Тянеться, швидко готується за хвилину вже готовий буде отакий класний лизун в домашніх умовах. Погане те, що він жирний і швидко засихає, навіть затвердіває, він твердистиєм. У мене скакували знову з лаком, то у мене всі лизуни повністю. за час застыла, если бы я их не положила. Так, надо бы еще сделать режимчика. Так, сейчас я свою наложу туда. И давай сейчас пройду. Выйдем по Так, я пришла. Ну и начнем же, я вам покажу, что я сделала сегодня такие НДА, они даже на тебя не рук такие классные. Решила снять интересненькие видео. Ну, если хотите, то пишите в комментариях, я для вас все сделаю, с ты такой еще по и рук. рук, короче, это погано. А так классно получилось жвачка для рук. Сейчас я вам все покажу, возьму. Одного. Ну, я такие, кто знает, что получилось. Ну, да, они такие мягенькие, мягенькие, такие хорошие, наверное, получились. Вс, подождите, он раскрошился. О, нет, он Не раскрошился. Ось такий, із крахмалом. попробуйте такий сделать класний. Получився мягенький і просто ну вот з руками получається. так і скоро на цьому наше -відео Закінчиться кончается Бо я ще піду, наверное зроблю ще одну зима І... Всем пока, до новых встреч.